Подиви, який у нас постриженный, побритый, ну покажись, красивый какой, посмотри. Ну да. Видно, новый офис, с Новым годом пришел красивый. Филипп, рассказывай, что там у тебя по Я знаешь, как в Новый год залетел? На квадрике, чуть не перевернулся там бортничек. Да? Чушь? Что ты там просчитываешь? А пятую премиум плюс, 21 год? На завтра, скажи такой момент. Сзади... А что у тебя по потенциалу, расскажи? Там много, не успеваю. Ты всех прозвонил? Ты всех Всех лидов? прозвонил, да, но Что? все ждут ответа. Я вот сейчас, мой ждет, что торги сегодня машин трогать. Буду только, сейчас вот уже 1:30, только буду отвечать всем по просчетам, по всему. Ну давай, старайся быстрее.